Всім привіт! Сьогодні я вам покажу огляд на гуртожиток від джинського університету. Ходімо! Хело? Hello. Hello, Покажеш свою кімнату? Заходь. Так, що тут да. цікавенького у нас є? Итак, в общем так выглядит наша комната, начнем э -э -э, с того что стол, это мы покупали отдельно, тут его не должно быть, он крафтовый, это для тусовок, поставить кому-то день рождения всегда помогает, <с salary> но ну, это там уже остатки, так после пьянок после всяких, ну студенческие посиделки, вот так это назовем, монитор, системный блок, все это оплачивается отдельно, в месяц там монитор получается вроде бы 2,50 евро, системный блок 3,50 Холодильник тоже разрешен до 120 литров. Роберт, ну, есть что поесть. Да что есть, так. Вообще, есть что и погрызть в морозилке. на двоих, как для украинцев, нам дали трехкомнатную, трехместную комнату на двоих. Нам места хватает, в принципе, на двоих достаточно. Полки как и забиты. Основные вещи, наверное, под кроватью, которые мы не используем. И внутри тоже как получается, сделана скрыня. как вы заметили, тоже можно и посуду мыть сразу, и на кухню особо не ходить. Такая вот малыха. Ну, она вся пыльная, mm -hmm. потому что давно не играли и расстроена. Это важный вот, потому что брать да, их выходишь с потому что дверь открывается только с одной стороны. Без середины, и если ты захлопнешь двери, то потом не открываешь. Три... Три <свеч> кабинки. також що... дуже рівні і кабінки. Mm -hmm. Також є обивальні книги, можна на якісь процедури. Написано, що ключі потрібно брати у вратниці пані, але вона завжди відкрита, тому вважається. Навіть... Такий коридор великий. О, супер да. мікроволновка. Можна спросити ключі, от, що до мене? приуказ. Дякуємо і вам. Це шостий поверх також є. Вона не на кожному. Не на кожному. Це там через поверх або через два навіть. просто простора кімната, головне дивіться, які ви Тому підписуйтесь на платформу StAD, якщо цікавий вступ в Європу.